отношения ни к президиуму правительства, ни к чеченской власти я не имею. Я рядовой гражданин Чеченской Республики Ичкерия. Но вот Кирилл Буданов, которого сами украинцы и Арти Грин есть офицер отставной, называют агентом ФСБ, который постоянно останавливает развитие отношений между Чеченской Республикой Ичкерия, законной властью в вашем лице, в лице президиума правительства, а занимается вот с россиянами вроде Закаева и вот с ними. И вот одновременно вместе с остановкой войны в Украине России и ну, приостановкой перемирия на сутки, фашистский оккупационный суд в Чеченской Республике Ичкерия вынес решение, что Чеченская Республика Ичкерия — это там преступная террористическая организация и так далее. И заодно прорекламировал того самого агента, который другой агент рекламирует сейчас в Украине. И вот в связи с этим у меня, Аят, вопрос такой. Могут ли быть эти события связаны с остановкой войной? И сейчас, понимая, что Ичкерия, которую они потом планировали использовать в качестве такого исламистского плацдарма в войне против США, Израиля, Азербайджана, Армении, может ли это быть событиями одной цепи, одних, вот, связаны именно с остановкой войны в Иране? Ну, еще остановка войны это еще не завершение, потому что эта остановка войны, она будет еще, как говорится, закрепляться. Вот это все оно должно, значит, быть таким состоянием, когда обе стороны уже поверят в то, что больше не будет этой войны. То есть примут вот такие-то условия, там у Ирана там 10 своих предложений, вопросов, да. Эти говорят, да, мы готовы рассматривать, мы считаем, что это можно, что это рабочие, мол, вопросы, говорит Трамп. А на самом деле это такие вопросы, которые могут Трампу не поздоровится, там же, который он требует, значит, чтобы им разрешили создать атомные бомбы, чтобы у них не пытались отнять то, что у нас есть, урановые руды, чтобы они больше никогда, значит, на уран не нападали, чтобы вот этот Армудский, значит, пролив был их, что так. То есть они все, вот, они как победа считают, и вот это все. С этим могут согласиться, сможет согласиться Трамп? Нет, это передышка, вот, меня сказать, передышка, они будут сейчас это время думать, что же сделать иным способом. Поэтому здесь может быть так. А то, что ты говоришь, вот там в Украине встречается, а что? У этого Закаева, который не имеет никаких полномочий от нашего народа и государства, самозванца, да, он артист. И он без сцены, без демонстрации, если он не выходит, то он уже погибает. То есть он в этом смысле. Это его козырь. И он всячески пытается то туда-сюда. Но мы не артисты, мы говорим о основе нашего государства, о решении нашего вопроса, о том, что у кого есть какие-то полномочия. Здесь вопрос еще идет не только об этой организации, так называемой, правительства Чеченской Республики Ичкерия, которая не имеет никаких основ, скажем, в отношении создания нашего государства. А речь идет о том, что должны мы понимать, что люди, которые с ними встречаются, они даже не спрашивают у них: покажите ваши полномочия. Вот вам тебе и ответ. Они, если посмотрят их полномочия, так что же тогда вы, дорогие друзья, или эти, или другие, кто с ним встречается, вы с самозванцами общаетесь? Но это такие уже известные вопросы, известные такие дела, которые мы не должны особо на это внимание обращать, потому что когда нужно будет подписывать документ, а вы кто такие? Давайте подпишите. А они никто. Тогда что? А они, значит, работают, как ты говоришь, на какие-то в пользу, скажем, нашего врага. А осознанно или неосознанно, это другой вопрос. И все равно главное, что